Всем привет! Я не знаю, какие у вас мысли возникли по поводу начала этого видео, но в принципе это не суть. Видео я решил снять, чтобы показать вам, так сказать, возможно для некоторых это будет в скором своего рода искусство. Для меня это просто хобби, я не знаю, с детства любил свистеть. Вот, я буду свистеть песни. В общем, я в конце все расскажу. Смотрите, у меня ничего нету. Возможно, вам покажется странным, что я свищу вот так. Вот, у меня как бы не так, как у всех почему-то предрасположение губ. Вот, поэтому сразу показываю. Вот, у меня ничего нет, в общем. Я могу в любой момент начать свистеть, там, ту же, не знаю, калинку-малинку. Вот, и в любой момент могу перестать. Так, сейчас я буду что-нибудь прикольное. Вот, Симпсонов буду сейчас посвящу немного, потом еще одну песенку включу. В общем, все в таком духе. Опять же, повторяюсь, у меня ничего нет. Все, у меня ничего нет. Свищу я сам. Вот, сейчас включим песенку поинтересней. Называется, кстати, я снимаю видео на переднюю камеру айфона. Вы, конечно, извините, в следующий раз я постараюсь подготовиться и снять на нормальную камеру. Вот, это так, чисто вступительное видео. Песенка называется «Амстердам Extended Mix». Пати Сквер vs Афроджек какой-то. Ну, в общем, не суть, песенка мощная, прикольная, интересная. Там будет один момент, в котором мне дыхалки просто не хватит ее высвистеть идеально. Поэтому я могу сбиться немного, так что извиняйте заранее. Вот. Сейчас будет, сейчас будет. А, нет, не сейчас. Вот сейчас будет жесткий момент. Надеюсь, получится.
Фу, бля. Ну, в общем, да, были моменты, когда я сбивался. Но думаю, что для первого видео, чисто так, чтобы вы поняли, о чем вообще канал, это пойдет. Вот. Фух. Дыхалки на эту песню нужно сильно. Быстрая, слишком и долгая. Ну, в общем, всем спасибо за просмотр. Пока. С вами был... Так... Ну, в общем, название я пока не придумал, но вскоре обязательно придумаю. Еще раз всем спасибо, подписываемся на канал. Будем служить благотворному старту и перспективе этого канала. Пока.